Привет, меня зовут Саша Акимов, и сегодня я расскажу вам про объектив для полнокадровых беззеркальных камер Yongnuo 32 мм f2. Этот объектив бывает под разные байонеты, он даже под Canon RF выходил, но Canon там что-то взбеленились, и, короче, сейчас его вообще хрен найдешь, но он под него есть, в общем, существует где-то, наверняка на вторичном рынке еще можно сыскать. Ну а сегодня мы поговорим про вариант этого Yongnuo 35 мм f2 для байонета Sony E. Сразу важно отметить, чтобы вы не путались, что вот этот 35 мм f2 это их новейшая разработка, то есть это уникальный объектив, это их собственная там оптическая схема, не основанная на каких-то стародавних там еще зеркальных оптических схемах. Ну, как это, в общем, было как раз-таки в зеркальную эпоху, когда они вот копировали какие-то старые схемы, косили под 35 f2 кэноновский, вот этот вот древний. В общем, когда под Canon EF делали и под Nikon F байонеты, еще для зеркалок полнокадровых, тогда, да, эти объективы были просто, по сути, как бы недорогой копией оригинальных, и, в общем-то, они были неплохи, но не то чтобы прям там уж и блистали в то же время. А современные объективы, которые именно новые, именно с новыми оптическими схемами, именно вот специально прям разработанные для беззеркалок, их я не перестаю хвалить, у Yongnuo они действительно очень неплохие. Да, стоит оговориться, что эту линзу мне прислал для обзора сам производитель, но вы можете быть уверены, что я высказываю абсолютно независимое от чего бы это ни было мнение, ну, как обычно у меня, в общем, на канале и заведено. До этого мне Yongnuo вообще присылали также их объектив 50 мм f1.8, который для кропов, который с, ну, получается, 75 мм в эквиваленте. На Фуджике я его тестировал, и я не скажу, что этот объектив прям блистал. Он был недорогим, он был не ужасным, просто неплохим объективом, который дешевый, и из этого все вытекающие. Собственно, он там не идеален на максимально открытый, и у него супер дешманский пластиковый корпус. Но, собственно, он и стоит, зато там, типа, чуть больше 100 баксов, и по качеству именно вот оптическим каким-то характеристикам у меня вопросов к нему почти не было, в общем-то. Но наш сегодняшний герой, он не так прост, он, конечно, тоже у него корпус сделан из пластика, но пластика гораздо более качественного и более такого надежного по ощущениям. У него есть уже органы управления на корпусе, он их не лишен. И, в общем-то, картинки, которые выдает этот объектив, у меня вопросов вообще практически нет. Ну, совсем минимум каких-то, может быть, претензий, то скорее как попытка хоть к чему-то придраться. В целом, картинка с него абсолютно прекрасная. Я прям в начале ролика уже спойлерю, да. Но сейчас обо всем по порядку мы с вами поговорим. Для начала посмотрим, как объектив устроен, потом я покажу вам уже непосредственно картинки, что у меня на него получилось снять. Я на него довольно активно снимал в течение пары месяцев. Ну, а перед тем, как мы к непосредственно делу уже перейдем, проверьте на всякий случай, подписаны ли вы на канал. Если еще не подписаны, просто смотрите его, потому что он у вас выскакивает в фиде как бы рекомендованных. Нажмите подписаться, чтобы новые ролики не пропускать все-таки. Ну и давайте мне авансом лайк, если вы мне доверяете, можете сразу шлепнуть. Если нет, ну в конце ролика тогда уж поставьте. Объектив, конечно, не самый маленький, который я видел на свете, особенно для фокусного 35 мм со светосилой f2, но все же он не очень большой и он довольно легкий. У него корпус, я, честно говоря, так и не понял, из металла или из пластика сделан. Похоже по звуку вроде на металл. Но в целом это не особо важно. Объектив достаточно дешевый, но при этом собран и сделан, в общем, качественно. То есть ощущается такая вещь достаточно монолитная, ничего не люфтит, ничего не скрипит, не пердит. Колечко вот это, оно электронное, широкое для ручной фокусировки и покрыто такой вот резинкой ребристой. Вполне удобно им пользоваться. На корпусе нашлось место также для дополнительной кнопки программируемой. То есть в меню у Sony можно повесить какую-нибудь функцию сюда. И также здесь есть переключатель AF/MF. При желании можно легко здесь переключаться в мануал. Тоже щелкает он нормально, но вот он точно из пластика сделан. Байонетное крепление металлическое, влагозащиты, конечно, никакой нет. Но в целом, в общем, ощущается объектив хорошо, короче говоря, в руках. Он далеко не ужасно и не дешево ощущается и смотрится тоже вполне симпатично. Тут еще такое красное колечко такое миленькое вокруг. Закос, наверное, под L объективы у Canon. Я хрен знает, честно говоря, с какой целью оно здесь, но выглядит, в общем, тоже
неплохо, стильно. Передний элемент не такой уж и большой, ну, диаметр светофильтра здесь 52 мм. В комплекте также есть фигурная бленда. Надевается она, бляха-муха, я не помню, как она надевается, если честно, как-то... вот надо совместить и повернуть, вот, короче. Вот так вот она надевается. Здесь также есть для обновления еще разъем USB Type-C. Ну, не буду открывать. Короче, здесь вот под резиночкой, под такой, причем плотненькой заглушкой. Просто на многих объективах, достаточно недорогих китайских, это бывает, что и без заглушки просто голенький порт у тебя торчит. А здесь, видите, даже в таких вот мелочах постарались. В общем, молодцы. Я вообще небольшой фанат фокусного расстояния 35 мм, ну и вообще не люблю особо его использовать для каких-то повседневных съемок, для стрита тоже не очень мне нравится. Ну, конечно, неизбежно я, когда его тестирую, я все равно попробую в разных его ипостасях и вам все это покажу, но все-таки имейте в виду, что в основном я его использовал для портретной какой-то съемки, где 35 мм мне как раз таки нравится иногда использовать, и здесь будет больше примеров с портретиками. Но сначала давайте поговорим о том, как объектив ведет себя на прикрытой диафрагме и насколько он все же подходит для съемки стрит-фотографии, особенно если она какая-то немного динамичная. Все же у современных Sony, как мы знаем, автофокус очень шустрый, и важно понимать вот этот не слишком-то шустрый как раз-таки моторчик автофокусировки, угонится ли он за скоростью непосредственно автофокуса, который есть в тушке. Ну и вообще посмотреть важно обязательно, да, все-таки это стекло от стороннего производителя, как оно будет дружить с тушкой на программном уровне. Это тоже надо понимать, что они могут не идеально друг с другом контактировать и работать. И вот тут, да, когда я начал снимать, пытаться стрит или что-то динамичное, я заметил, что все-таки скорость фокусировки у Yongnuo 35 мм f2 на Соньке, по крайней мере, на других системах я не тестировал, несовершенна. То есть она не там просто там не мгновенно куда-то там прилетает, куда-то сфокусировался. Могут быть легкие, неуспевания, какие-то небольшие промахи по фокусу. Он, конечно, не абсолютный тормоз, не могу сказать, что это прям пиздец какой-то или катастрофа, нет. Ну, просто если ты собираешься снимать что-то вот прям в движении, если ты сам движешься там навстречу, допустим, объекту съемки, или там у тебя в кадре кто-то на тебя идет, ну, какие-то вот такие динамичные относительно сцены ты снимаешь, то могут быть неизбежно какие-то небольшие промахи. Иногда не катастрофические, то есть там чуть-чуть где-то там он не дофокусировался, не долетел до куда надо, ну там легкий мисфокус, это не критично, там иногда даже и незаметно, но иногда бывают прям такие, чуть-чуть более в мыло уходит у тебя глаз где-нибудь там в кадре, где, как объяснить, камера у тебя уже на глазик как бы навелась, она квадратик нарисовала, но объектив еще не успел туда линзы дернуть, короче говоря, или человек там резко поменял положение как-то. В общем, могут быть промахи, делайте на всякий случай дубли. И абсолютно без проблем можно снимать, уж это и понятно, что-то статичное или неторопливое и так далее. Я даже смог на самом деле на него поснимать какого-то стрита такого, в общем, динамичного от бедра. И иногда объектив вполне себе неплохо справлялся. Не всегда, но чаще всего там, типа, не знаю, 70% кадров были вполне окей. Ну и понятное дело, что я снимал все это на закрытой дырке, он абсолютно сумасшедше, невероятно резкий, на дырке f8 и f10, понятно, что многие объективы супер резкие, но не все, опять же, и не всегда, но здесь вот прям все очень хорошо с резкостью, абсолютно чиста картинка от хроматических каких-то искажений, ничего там, нигде мыла особо не наблюдается. Но, опять же, все равно, даже при f8, при f10, а дальше уже дифракция начинает как бы играть какую-то роль, в худшую сторону картинку меняя, все равно чуть-чуть на самых-самых вообще углах
есть немножечко мыльца. То есть я имею в виду все супер резко, все супер ровно резко, и прям где-то в самом углу немножко мыльца. Ну, я не знаю, до этого докапываться не буду. Это уж если совсем заниматься каким-то пиксель-дрочингом с увеличением там в 500 раз картинки и прям вот лупой туда тыкать и разглядывать. В целом, вот прям вот 95% кадра у тебя на прикрытой диафрагме будут безупречно резкие. Ну а теперь давайте поговорим о том, как ведет себя он на максимально открытой диафрагме, наоборот. И я могу сказать, что на F2, это его максимальное положение, все очень хорошо. Он резкий, просто, ну прям вообще отлично резкий, такой же, как и на F8 где-то, но в середине. Естественно, к краям на F2 резкость несколько падает, но она не сильно снижается. То есть нет такого прям, что прям, как я не знаю, как по градиенту супер нерезкой становится. Не, середина просто офигеть какая резкая, то есть вот примерно как вот у меня, где сейчас лицо в кадре, да, занимает, а дальше она постепенно становится чуть менее резким, но прям мыльным кадр не становится на F2. Ну и да, конечно, на максимально открытой диафрагме, опять же, не мудрено, можно поймать небольшие циановые хроматические аберрации. Я вот фиолетовой какой-то пурпурной каймы вообще нигде не обнаружил, ни в каких у себя кадрах, только циановая каемка появлялась у меня на F2, и она тоненькая, не очень заметная, достаточно легко исправляется на постобработке. Проблема в том, что иногда она бывает такая незначительная, опять же, да, едва заметная, но теряется где-то у тебя в бакешке, и вот с ней побороться уже посложнее, но ее не всегда видно, потому что она настолько, типа, малозначительна, что если не обратить на нее внимание, если прям, опять же, пиксель-дрочем не заниматься, то ты ее и не увидишь. Ну, вот, как бы она есть, но ее прям супер мало. Ну, как раз таки давайте поговорим про бакешку. Размытие у Yongnuo 35 мм f2 замечательное. Оно прям очень мягкое, нежное, приятно растушеванное, что, в общем, прекрасно для каких-то фоток с девочками. У этой линзы намного более симпатичная бакешка, чем у многих родных каких-то объективов, которые есть в системах. Допустим, у Canon, на Canon RF 35 1.8 прям отвратительное, рваное какое-то мерзкое боке производит Yongnuo значительно краше, чем он. Так что, если у вас там Canon, ищите, пускай он там будет стоить как-то относительно дорого, наверное, и он редкий, его хрен найдешь, но оно того стоит, он прям реально хорош. И он немножечко получше, чем родной соневский 35 1.8, потому что, ну, обзор у меня на канале есть, если вдруг не видели, можете посмотреть. Там бакеха, в общем-то, симпатичная на 1.8, но здесь на F2 она даже как-то, по-моему, помягче, поприятнее. Ну, уж понятно, что у этого объектива, опять же, на F2 бакешечка будет гораздо более приятная, более симпатичная, чем у разных компактных решений, которые есть под байонет Sony, то есть там Sony Zeiss 35 2.8, кто там еще, Samyang 35 2.8 и Tamron 35 2.8 тоже, да, они в общем неплохие для какого-то каждодневного использования, если вам 35-ка нравятся все эти объективы, но с бакехой там как бы не то чтобы сильно густо, только если ты что-то прям в упор снимаешь. Ну, я, в общем, могу только похвалить Samyang за то, как они поработали здесь с оптической схемой. Я не знаю, как они этого добились, я не специалист в этой области, но, тем не менее, именно вот как портретное стекло, мне его очень понравилось применять. Я прям по-настоящему получил от него удовольствие в этой области. Бакешка у него красивая.
Так что, ребятки, я могу вам его смело рекомендовать. Он неплохо исполнен, он, конечно, не металлический, но он реально нормально собран, там вообще вопросов к качеству изготовления у меня особо не возникло. При этом он дает хорошую качественную картинку. И что самое главное, он очень недорого стоит. За свой маленький прайс, прям в одну совсем микроскопическую цену, за эту мега маленькую стоимость он выдает картинку, выдает такой перформанс, который иногда местами превосходит даже гораздо более дорогие, даже в 2 раза более дорогие какие-то объективы родные в системе. И это прям круто. Единственное, к чему тут прям можно придраться, это не слишком скоростной автофокус. Да, если ты собираешься снимать какой-то экшен, какие-то невероятные динамичные сцены, что-то в движении, там репортаж и так далее, объектив, наверное, не совсем для тебя подходит. Лучше взять что-то тогда родное, пускай там бокеха будет и не настолько приятная, да, как у этого. Ну, здесь, да, бокешка гораздо более художественно выглядит, чем у родных стекол многих. Но если мы говорим именно вот как раз про применение какое-то неторопливое, чего-то портретного, если ты вот прям лепишь спокойные какие-то расслабленные портретики, что-то снимаешь такое, ну опять же, статичное, каждодневное, какие-то просто заметки делаешь, то этот объектив вполне себе годится. Мне объектив понравился и могу, в общем, советовать всем людям, которым нужна недорогая 35-ка, но при этом, при том, что она недорогая, ты не будешь никоим образом как-то жертвовать качеством картинки при этом. Ну и на этом, пожалуй, все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, чтобы новые видео не пропустить. Пишите также в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Ну а я желаю вам хороших снимков. Пока.